Всем привет! Сегодня будем рассматривать ремонт автомобиля УАЗ-10. Правую переднюю часть с заменой частичного лонжерона, не тронув номерной стакан. Ну и по мордочке, так скажем, все поменялось. Смотрите, пишите, спрашивайте, говорите. Я скажу сразу, машинка вроде первого года, но гнилая. Делал сам. Размеры, диагонали, все брал в интернете, ну и из других машин непосредственно. Снимал, считывал, выпиливал, сваривал. Готовый результат далее на видео. Всем приятного просмотра.